Хуяк. И новый крузак 200. Как вам колодки? Уже начало прям точиться неплохо. Может уже было скоро им хлеб резать колодкой. Как-то так. Я оставлю, если кому-то надо, приезжать, берите. На самоделке какие-нибудь. С той стороны, наверное, то же самое. Направляйки еле нахуй выкрутили. Хотел уже греть газом. Но обошлось. Обошлось.